Вы знали, чтобы за день получить все необходимые витамины и минералы, человеку нужно съесть около 40 разных ингредиентов. И да, сюда входят соль, перец, специи. Поэтому сегодня готовлю я касадилью с большим количеством ингредиентов. Здесь курица, болгарский перец, зелень, томатная паста, специи. Простой, но очень насыщенный по составу рецепт. Я всегда выбираю такие блюда, где все продукты можно найти в обычном магазине. Мне не нравятся рецепты, ради которых нужно бегать и искать какие-то редкие ингредиенты. Для меня важно открыть холодильник и найти там все, что нужно. И при этом, чтобы еда была разнообразной, с множеством ингредиентов. Потому что именно из этого потом складывается все остальное. Сияющая кожа, крепкие ногти, густые волосы и нормальное самочувствие.